Всем привет, друзья! С вами, как всегда, я, Юлия Поддалова. Хочу немножко с вами поболтать, поделиться, так сказать, жизнью, всякие такие моменты жизненные из Турции. А именно рассказать по поводу истории вот у нас дома, да, вот в нашем сите. По поводу, короче, хочу поговорить о Кападжи. У нас недавно сменился Кападжи. До этого у нас был Кападжи такой, как бы в возрасте немножко, ну, я скажу, наверное, лет 50 ему. Старше как бы нас, видно как бы. Дяденька такой. И он здесь жил с семьей на первом этаже, с детьми, с женой. И, знаете, вот мы же как бы не привыкли к тому, что у нас дома есть, в наших домах есть Кападжи, который все делает, да. И поэтому мне особо никакой не было, никакого дела до него не было. Есть он есть. Здоровается каждый раз там. Иногда там приходит бассейн чистит. Я даже говорила вот в предыдущих роликах, да, у нас в Сите есть сауна, бассейн, да, я показывала, кто на канале не впервые, все уже со мной много раз и плавали уже в этом бассейне, да, вместе с вами мы плавали постоянно, с детьми ходили, и я всегда говорила: идет Кападжи, какой у нас хороший Кападжи, чистит все вот это вот. Как оказалось-то, люди недовольны были им. И один раз меня смутило то, что у нас есть группа как бы дома, да, и из этой группы взяли и удалили Кападжи. Так я говорю, меня добавил вообще в эту группу Кападжи. Я говорю мужу: так это же Кападжи, говорю, а почему его удалили, короче? Интересно как бы. Ситуация такая, как вообще ситуации такие решают, турки, да? Они, оказывается, привыкли настолько к тому, что за ними как бы убираются, все вот это чистят, но мы как бы к этому не привыкшие. И давай обсуждать, мусор не выкидывает, через раз выкидывает. Думаю, что за мусор? Вроде, думаю, мы сами из дома выносим мусор, выкидываем. Возможно, конечно, это не прям во всех сите, но в таких сите, где, а может быть и во всех, не знаю, короче, оказывается, Кападжи-то должен, у нас лично в доме, Кападжи, оказывается, должен прям с лестничной площадки, выходишь из дома, оттуда прям убирать мусор. Я как бы сначала думаю, что такого? Мусор можно... как бы ты намусорил, ты берешь мусор и мусорку на улице возле дома выкидываешь. Чего сложного, думала. Мы написали, короче, от себя там обсуждали в этой группе, после того, как убрали этого Кападжи, типа, кто против, кто за. Мы написали, мы не имеем претензий, наша семья как бы хорошо относится к Кападжи. В итоге все турки, все были против него, все прям его там, мусор не убирает, там еще что-то не сделал, еще что-то, я как бы не вдавалась в подробности по поводу мусора как бы, это прям все писали, поэтому я поняла, о чем речь. Так смотрю, как бы после этого месяца 2 прошло, он еще жил, и смотрю, в январе, в начале января стоит машина, он уезжает с семьей, то есть все. Я такая еще, Кападжи уезжает, а что, типа, делать-то будем? Оказывается, давно уже нового Кападжи нашли, и пришел к нам Кападжи теперь такой помоложе, может, даже моложе меня, с семьей тоже, как бы, да, с детьми, и такой высокий, здоровый парнишка. И я такая думаю, подожди, а что получается, они вот так вот переезжают, то есть они полностью с семьей, здесь вот так вот, здесь как у нас, допустим, центр занятости же есть, где работу дают, они через этот центр занятости находят Кападжи, и Кападжи, они вот так вот переселяются, то есть в одном доме поработали, в другом доме поработали. Для меня это было как-то до этого мы в Газипаше у нас жили в таком доме, где территория есть, но нет там Кападжи своего, там просто женщина сама, которая главная там за все, она может прибраться во дворе там, то есть вот так. А тут я узнала, что оказывается Кападжи вот так переселяются, его могут жильцы не одобрить, как бы, и заменить. Но хочу рассказать, как, этот новый Кападжи реально
хорош. Ну, в плане того, что он действительно... Мы, короче, заехали сюда, тут газовую трубу завели. Было только, это год назад, даже больше уже получается. И ну, газ пустили, как бы мы уже с газом были. И эта труба, она так и стояла, вот как завели. Так как только приехал этот Кападжи, покрасил эту газовую трубу красивую, не только снаружи, на улице, но еще и внутри дома, и на каждой лестничной площадке, которая ведет к дому. Раз. Внизу у нас есть место, где я показывала, где велосипеды храним. И люди хранят всякую там, ну, барахло там, ну и мы как бы тоже коробки там. И я смотрю, там так теперь чисто, так пахнет вкусно. Все, я не знаю, насколько все прям по местам расставлено. Все это он настолько разобрал, все помыл там чисто, светло, классно, хорошо. Дальше. Каждый раз на лестничных площадках моет полы, чистит, мусор убирает на территории. Лифт моет так, что пахнет вкусно. С утра прям идешь, когда детей провожать, да? Мусор. Для мусора поставил специальный такой вот бак на каждый этаж. То есть ты выходишь, у меня сейчас каждое утро такая работа, я провожаю детей, иду, выключаю газ. По поводу газа тоже сейчас расскажу, тоже интересно, да? Ну, как бы те, кто здесь не живет, же не знает, ну вот мне, допустим, захотелось эти моменты рассказать вам, чтобы вы знали. И беру мусор каждый день, даже если он у меня не полный. Я иду, вот получается в 8:20 я отвожу детей, и до 8:30 все дела эти доделываю. Открываю, получается, ну вот эту крышку, которая в коридоре стоит от мусора, туда ложу мусор и закрываю. И вот буквально через 5 минут открывается лифт, он с большой тарой, вот я смотрела, наблюдала, эту мусорку туда вываливает. То есть каждый раз все так чисто организовано. И теперь я понимаю действительно, почему возникали турки. То есть человек, если работает, он работает. А если нет, так значит нет. То есть действительно вот сначала я думала, блин, вот этот, а с другой стороны, и вот у них все так. И вот они собираются, все обсуждают, прям у них везде вот так вот, во всем. То есть у каждого свое мнение, и это важно, они слушают все это, разбираются в этом. Ну и во всей стране также. Каждого выслушивают, есть против, есть за, понимаете, да? Вот, и еще по поводу газа. Газ здесь, получается, у нас заведен. В Селивке вообще есть газ, в Ташуджу нету, в Атакенте нету. Почему-то близлежащие вот эти вот райончики у моря, они вечно не оснащены газом. И, возможно, там как-то они подогреваются, если старые дома, возможно, что-то такое стоит, печка типа. Если новые, то это кондиционеры, конечно же. Ну, а здесь газ. В основном газ и общий какой-то там котел, что-то такое есть, короче, центральное какое-то отопление, что-то такое, короче, есть. У нас же газ стоит, вот эта вот комби-система, вода, все батареи греют. И ее можно выключать по кнопочке в любой момент. Махом остывают батареи, махом остывает... Что остывает? Ничего не остывает. Ну, как бы нормально. Днем очень сильно солнце светит. И дома даже жарче, чем когда ты включаешь ночью батареи. Вот, поэтому с утра я всегда отключаю, вечером включаю. Вода, кстати, у нас по отдельной кнопочке включается. То есть воду я оставляю, вода всегда теплая дома. Вот, а батареи отключаю. И почему мы это делаем? За газ за последние 2 месяца пришло по... Сначала пришло 2800 лир, потом пришло 2... Ну, тоже 2700 где-то так. В общем, а мы круглые сутки топили. И мы у соседей узнали, что они, оказывается, отключают. Мы сначала попробовали уменьшить по градусам, там по градусам. Мы ставим 38, вот люди ставят 36. Мы пытались на 36, но, если честно, без толку. Все равно счетчик тот же пришел, поэтому мы тоже начали на ночь отключать. Вот хотела поделиться с вами, интересно все равно, мне кажется, вам тоже интересны такие моменты. Вот, пишите свое мнение, что вы насчет этого думаете. Да, и не могу добавить, сейчас, а то те, кто на канале
пришел впервые, не поймет, скажет, что это твоя работа заключается в том, чтобы мусор убирать и все такое. Я работаю, я просто работаю из дома удаленно, поэтому вот я ютубом занимаюсь и работаю еще удаленно, кому интересно, переходите по ссылке. И вообще, когда вот только попадаете на канал, не пролистывайте сразу, не делайте выводы. Сначала послушайте, можете переходить на другие ролики, старые ролики. Вот мы, допустим, переехали 3 года назад сюда, в Турцию. В Селивке мы переехали год назад, мы здесь живем еще только год. Сюда мы переехали по работе. В Турцию мы переехали 3 года назад для оздоровления. То есть мы все вместе решили, что, и не только мы, нам врачи сказали, что нам нужно переезжать, да, и все об этом вы можете найти в моих предыдущих роликах, как мы жили в Газипаше, в этом прекрасном городе, недалеко от Алании. Мы ездили часто в Аланию, я там много рассказываю, переходите на старые ролики, смотрите. Все ссылочки всегда оставляю внизу. У меня также есть еще другие каналы, можете по ссылке перейти посмотреть. Подписывайтесь, ставьте комментарии, лайки обязательно. Вот, и еще хотела вот поделиться. Мы вчера сына первый раз повели. Да, кстати, у нас 3 детей. Старшему 16 лет, младшим двойняшки, девочка и мальчик, Азалия и Алмаз. Почему такие имена? Потому что мы татары из Татарстана, поэтому такие имена. Потому что постоянно вопросы задают, и вот сразу отвечаю на все ваши вопросы. И мы вчера мальчика, вот одного из двойняшек наших, им по 5 лет, скоро, кстати, в феврале 6 лет исполняется, мы повели на единоборство, там, как он называется, ММА, как он называется, ММА, в общем, вот туда. Здесь, оказывается, в Селивке есть такое, да, что бесплатно для, пожалуйста, и русскоговорящих тоже, да, сделаны вот эти вот, этот, как сказать, не кружок, наверное, да, занятия вот эти вот. Там и взрослые занимаются, там и дети. Вчера, вот когда они ходили, у меня сыну очень сильно понравилось. Но мы всегда выбирали между футболом и между вот борьбой, да. У меня муж хотел на греческую, что ли, он сказал, древнегреческую борьбу его отдать. Ну, потому что он у меня упитанный. И в итоге здесь, ну, как бы не найдешь то, что тебе прям хочется. Футбол, вот, он как бы стремится, но еще как будто бы маловат, да? Ну, может быть, тоже начнем ходить. И вот мы решили его отдать вот на как смешанные единоборства, как они называются, в общем, туда. Это бесплатно. У меня старший начал ходить туда. Как мы вообще узнали? У нас старший постоянно ходил на фитнес, ну, то есть вот на качалку, да, получается. И там было платно. Там, во-первых, дорого, что-то там, если берешь на 1 месяц, около 2000 лир. Если берешь на, сколько там мы брали, на 3 месяца вроде, за 5000 вроде мы брали. Ну, ему абонемент как раз дарили на день рождения. И это 5000 лир. То есть в месяц 2000 лир. Или, я ошибаюсь, 2,5. Нет, 2000 вроде выходит. Вот. В общем, дело в том, что он, ну, устал, он очень долго уже ходил на качалку, и он захотел вот именно, говорит, либо бокс, либо говорит, кикбоксинг. И вот 11 класс, он у меня в 10 классе, а 11 класс, говорит, ходит вот туда. Я, говорит, тоже хочу. В общем, я говорю, иди, он взял экипировку, вот это вот на лицо, на руки, капы там, вот это все, короче, ну, чтобы нормально было все. И пошел, и говорит, представляете, говорит, там и дети, и родители занимаются. И все это, говорит, бесплатно. Мы долго не думая, короче, вчера с работы Руслан пришел. Да, кстати, Руслан работает, это мой муж, работает на атомной электростанции, которая строится совместно Россия, Турция, вот провинция Мерсин, город Селивке. И после работы пришел, значит, поехали сразу же, прям даже не ужинал, поехал сразу туда. Как оказалось, там прям допоздна они пришли, наверное, часиков в 10. Ушли где-то вот 7:30 и пришли где-то 9:30, наверное, не в 10. Чуть раньше. Ну, в общем, короче, это не так быстро. Сыну очень сильно понравилось.
ходят они, получается, будут ходить понедельник, среда, пятница. И бесплатно, представляете? Поэтому вот хотела поделиться. А на выходных, вот в воскресенье, мы их водили на рисование. У меня рисование очень любит дочка. И здесь вот сами русскоговорящие у себя в квартире организовали такие курсы, где дети могут рисовать. Вот. И она, получается, художница, то есть образование у нее есть в этом искусстве, да, или как назвать профессии. И дети, получается, рисуют. Вот ходили, ну, у меня как бы сын, ему не настолько, но как бы он смотрит на Азалию и тоже рисует. Но вот Азалия прям, она очень красиво рисует, у нее прям вот талант. Она и поэтому запомнила очень быстро цифры, буквы, она уже писать умеет, ну, так, как бы печатными. А вот сын, как бы у него нету такой вот расположенности, да, и поэтому он как бы особо еще пока и не пишет, но запоминает, память хорошая. Поэтому, в общем, детей начали вот так вот водить. Рисование платно, кстати. Один урок сколько? Ну, получается 200 лир, если за двоих 380 лир. В принципе, один раз в неделю, мне кажется, это нормально. Вот, конечно, еще будем искать, какие есть такие интересные кружки для детей, будем водить. Вот, тоже как бы, ну, посмотрим, что им интересно. Если только интересно, будем водить. Мы вообще как бы такие родители, в основном я, ни за что никогда не заставлю детей что-то делать насильно, потому что это неправильно. Вот, хотя бы, допустим, до 8 лет включительно не заставлять детей прям вот, если они этого не хотят делать. Вот, вообще-то 12 лет, конечно. Ну, ребенок еще ребенок. А после 12 уже ребенок не ребенок, уже как бы взрослеет. И поэтому не заставляйте детей, пусть сами выбирают, что хотят. Вот вы сейчас будете вот их желание, если подавливать, они на всю жизнь это запомнят. Это отпечаток будет, который им будет мешать жить, а может быть и на вас это повлияет как-то. Поэтому любая какая-то детская психологическая травма, она самая тяжелая, поэтому не заставляйте детей, не заставляйте, не ругайте. Дайте возможность поорать, не знаю, там, искупаться в грязи, не ругайте. Вот пусть они творят, пусть у них будет больше свободы. Мы росли, да, там чуть что так, там, ну ладно, не будем в подробности сдаваться, но как бы мы в строгости росли, да, как бы все равно. Они даже, может быть, не в строгости, неосознанно наши родители нас пытались воспитать. Вот, там что-то учить чему-то прям. Скажете, что если не учить, то вырастут бестолковыми, не будут слышаться. Возможно. Но когда вы их вот сковываете, что-то там делаете, ограничения какие-то, это намного хуже скажется, чем то, что они вот будут расти в свободе. Вот такие дела. Короче, сейчас буду грузить вам ролик, потому что время уже 9, а у меня еще на канале не вышел ролик, а мне надо уже выкладывать. Да, сегодня вторник, поэтому сегодня надо выложить для вас ролик. Выкладываю уже реже, потому что работаю, как я и говорю, работаю удаленно. Работа мне сейчас очень нравится, хоть какие-то хорошие деньги начали приходить. Вот, кому интересна удаленная работа, пишите. Это действительно не то, чем я раньше занималась, это совсем другое. Поэтому, кому интересно, пишите. Вот, и ждите видеоролик. Сегодня, кстати, у нас вторник, погода немножко, вижу, должна поменяться, дождики обещают. И знаете, вот даже когда погода рисует вот такие дождливые дни, обязательно это в любом случае они будут солнечными. Вот за всю, наверное, за все 3 года, что я здесь живу, наверное, только пару дней помню, чтобы вот в течение дня вообще как бы, да, ну пасмурно было. Всегда выходит солнце, всегда. Вот такие дела. И всегда потом вот пару дней холодные, потом опять на тепло. Вот. Ну, в общем, сейчас загружу вам ролик.